Здравствуйте, ребята! Закончили мы ремонт в хрущевке. Делали 3 помещения. Это кухня, ванна, туалет. Сделали то, что нам позволили сделать, не более. Ну, экономный ремонт. В итоге первый ролик есть в ютубе у меня на канале. Там посмотрите, что было. В итоге получили вот что. Вот это наша кухня. Двери, к сожалению, стояли на момент ремонта, переставлять нам не дали. Стоят криво, но уже подгоняли под них. Стены выровняли, поклеили обои, косы, соответственно, плитка. Электрика, сантехника. Недорогой багет, короб, закрывающий воздуховоды. Ну и газовая труба. Прелесть. Вот здесь у нас ванна. Освещения, к сожалению, у нас еще основного нет. Все довольно консервативно. Ванна акриловая. Диагональная укладка плитки. 600 на 600. Не знаю, видно вам, не видно. Короба съемные сделаны под низом. С ванной мы помучились, ее пришлось вырезать в стену таким образом, потому что расстояния не хватает. Вот такой у нас получился небольшой туалет, санузел. Короб с левой стороны тоже съемный. Не дали нам зашивать трубы, так как коммуникации старые, во избежание прорыва, чтобы не ломать. Поэтому было принято такое решение. Ну вот, собственно, и все. Весь ремонт. Что могу сказать по поводу этого ремонта? Ремонт тяжелый. Очень много демонтажа было. Старые плитки, растворы и так далее. Тяжело в каких планах? Старые коммуникации, старая электрика, все новое завести, куда подключать, вопрос. Выравнивание стен, штукатурка до 8 сантиметров, ребят, доходила. Поэтому не разгонится, плюс слоям надо высохнуть. Вот это вот мы здесь и проработали почти месяц. Ну все, всем спасибо.